Давайте посмотрим, что там стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, никого загадывать не нужно. Так, что к вам стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Стучит здесь какой-то влюбленный парниша в вашу сторону. Может быть и не парниша, но кто-то влюбленный. Здесь идет какая-то стабильность с этим человеком. Здесь придет человек, который принесет какие-то приятные моменты в вашу жизнь. Человек идет к вам с возвращением, но, как знаете, немножко неторопливый, но проявится. Гремит. Вы пытаетесь вообще уйти от каких-то жизненных обстоятельств, которые вам уже порядком надоели. Хочется каких-то изменений. Вообще хочется уйти от всего и погрузиться в какую-то там бездну. Настолько вы устали от всего и вся. Здесь уйдете от каких-то обстоятельств, и на смену им придут другие обстоятельства, которые принесут радость, гармонию и благополучие. Но над этими обстоятельствами нужно все-таки поработать, чтобы пришла удача и успех. Понятно? Здесь пытаетесь уйти от каких-то все-таки ненужных отношений с каким-то человеком. Но этот человек вас не готов отпускать, чтобы вы понимали. Дверь откроет спокойствие и тишина. Здесь хочется тишины, покоя, спокойствия, благополучия, ожидают какие-то перемены в жизни. То есть вы готовы пойти во что-то новое, как бы новое, забытое, старое. Пытаетесь реанимировать и улучшить какую-то ситуацию. Будете идти к исполнению своих желаний. Здесь у вас планы реализации на улучшение ваших жизненных обстоятельств. Кстати, не глупая девушка, находите выход всегда из ситуации. Где-то мужской характер даже есть. На сердце ожидание чуда, перемен. На сердце у вас какие-то планы масштабные. Вы задались какой-то идеей на сердце, кстати, заработать побольше денег, и вам это удастся. Так, стучит, дверь откроет на сердце, под сердцем. Под сердцем раздражение. Раздражение какое-то, недовольство присутствует у вас. Хочется вообще все бросить и уйти. Здесь тащите на себе очень много всего. Взвалили на себя очень много разных обязательств. Пытаетесь взять все, объять необъятное. Иногда, может быть, даже запутываетесь и не понимаете, почему где-то что-то не получается. Но вы выберете из этой странной ситуации, из этой дурацкой ситуации. Здесь у вас идет как обновление. Затяжной процесс был, трудностей, но придут радости и получение желаемых результатов. Вы почувствуете какую-то уверенность в своих силах. И сердце успокоит. Все-таки вы на правильном пути, на принятие решений каких-то, вы найдете выход из своих сложных жизненных обстоятельств. Сердце успокоит какая-то, скажем так, удача в любви. То есть, если у вас какие-то трудности в любви, вы получите результаты исполнения этого желания. Если вы устали от каких-то изношенных отношений, вы здесь найдете выход для улучшения этих отношений. Вам идет здесь гармоничность отношений, даже не сомневайтесь. Но здесь нужно приложить усилия. Кто ждет какую-то встречу, встреча будет очень приятная.